Однажды я инсценировал собственную смерть, чтобы выйти из секты. В подростковом возрасте у меня был некоторый интерес к религиозным вопросам, но интерес такой поверхностный. Позднее я, благодаря своей однокласснице, услышал о свидетелях Иеговы. Мне было 15 лет. Мы с моим другом над этой одноклассницей поначалу издевались, смеялись, шутили. Меня заинтересовало то, что она ходит на какие-то собрания, и мне стало интересно прийти на такую религиозную встречу, просто чтобы постебаться над верующими. Меня впечатлило то, как меня там встретили. Сразу же окружили вниманием, любовью, заботой. Захотелось прийти снова, и так я быстро втянулся.